Дорогие, любимые наши женщины, позвольте в такой замечательный международный день женский, который мы очень любим, праздник весны, солнца, тепла, поздравить вас с этим праздником и пожелать только одного – красоты, здоровья, огромной любви, чтобы мы носили вас только на руках, на своих мужественных руках, дарили вам самые лучшие подарки, вас любили, обожали и говорили вам только хорошие слова и самые заветные, которые вы хотели бы услышать от нас или слышать каждый день. А, конечно, это, вот с моей точки зрения, это одно слово. Я тебя люблю. С праздником, дорогие женщины. Мне очень нравится простое стихотворение Вероники Тушновой с очень мудрым пожеланием, к которому присоединяюсь не только я, но, наверное, смогут присоединиться и все мужчины нашего города. Итак, загляденье была соседка, сероглазая, с нежной кожей, останавливались нередко и смотрели ей вслед прохожие. А потом она постарела, потеряла все, что имела, стала старой старухой грузной из вчерашней девчонки хрупкой. А старик и смешно, и грустно все гордится своей голубкой, как была, говорит, красавицей, так красавицей и осталась. Люди слушают, усмехаются, дескать, вовсе ослеп под старость. Если бы вы совета спросили, я бы дал вам один единственный. Не желайте быть самой красивой, пожелайте быть самой любимой. И поэтому я желаю всем-всем-всем девушкам и женщинам нашего города быть самыми любимыми на свете. Дорогие женщины, примите мои искренние поздравления с таким весенним, наполненным самыми позитивными эмоциями праздником – Международным женским днем. С первых лет жизни нас окружает женская любовь. Она делает нас сильнее, дает уверенность в своих силах и вдохновляет на новые свершения. Наши мамы, бабушки, сестры, дочери и внучки, вы обладаете неиссякаемым терпением, мудростью, интуицией и надежностью. Храните семейный очаг, воспитываете детей, добивайтесь успехов в профессиональной и общественной деятельности. Нередко на ваши плечи ложатся совсем не женские заботы, и вы с ними достойно справляетесь. И пусть за окном лежат сугробы, ваши сердца и улыбки, подобно теплому весеннему солнцу, с каждым мгновением приближают эту волшебную пору. Я желаю вам счастья, здоровья, моря цветов и солнечного настроения. С праздником! Дорогие женщины, поздравляю вас с 8 марта. Желаю вам счастья, здоровья, улыбок, радости, тепла. Уважаемые женщины, в честь праздника 8 марта, Международного женского дня, поздравляю вас с праздником. Желаю вам, самое главное, крепкого здоровья, здоровья вашим близким, удачи, успехов и чистого неба над головой.